ответ на регламент Ясного совета депутатов. Прокуратура. Мы его обсудили, да? Я и есть по другому. Еще не раз нельзя не остановиться, говоря о этом. Еще раз нельзя не остановиться, говоря о регламенте, о том, что поднимает весь шум кто? Кто из них? Пенертова, Ярцева, Пряшкина, Шестеряков. Это СМИ? Нет. Это СМО. Средства массового общения. Если рассмотреть ситуацию с редактором Пенертова и Ракина, то вообще нельзя не согласиться с блогером Болотенковым. Действительно, журналисту звучит гордо, но иногда есть вопросы. Что хорошего сделала за последнее время Пенертова за это время? Чем она гордится на своем сайте? Ярцевское сражение? Но Ярцевское сражение, видите, появилось только благодаря мне. Тем списком, который висит 5000 воинов, но это тоже сделала не Ракина. Очень обидно и досадно, что компания, которая освещала строительство и важные эпохи, моменты города, благодаря действиям, превратилась редактора в блогера. Я не боюсь того напада, который сейчас пойдет на меня. Но нельзя не остановиться на том, заметьте, когда в соцсетях неудобный был пост, какая поднялась истерия. Сколько можно впечатлительности и воображительности. С 2019 года Пенер ТВ не является СМИ, оно не продлило лицензию. Это такие же блогеры. Но хочется быть СМИ. И возникает простой вопрос, уважаемые неслучайные. Когда вас снимает представитель блогер, вы должны понимать, что потом будет из вас в соцсетях. Вы посмотрите, последний у нас в городе, я действительно анализировал ситуацию, постоянно идет негатив. На что обидел нас Ракина? На то, что Новоселов сказал, что нужно чередовать плохое с хорошим. Такой кто? Я в чем не прав, скажите мне. Прав абсолютно. Что касается бывших депутатов, бывших членов КПРФ, Пряшкина и Бухалова, то с ним все понятно. Ну что, вы бывшие из-за предоставления недостоверных сведений самим пытаетесь изобразить из себя жертв прокуратуры Новоселова. Но не Новоселов, не прокуратура заполняла эти декларации. Тут даже комментировать не буду. Ведь вы же не комментируете, когда соседская собака лает. Раздражает, конечно, но не больно. На другом хочу остановиться. Тут не припомню, чтобы эти господа поддержали СМО. Это слово наше. Вообще не было ни у тех, ни у других. Патриотизм. Вчера на сессии правильно Олег заметил. Патриотизм он не может быть. Сегодня есть, завтра нет. Может этим все объясняться, когда я случайно пойму, что эти деятели уже только грязью вылили на город и продолжают бить. Одно хочу вам сказать, господа. Первое, желаю вам здоровья. Второе, вы, главное, от демократизма с ума не сойдите. В остальном все образуется. Многие городские проблемы связаны с изменением структуры вообще управления государством. Нам нужен частный капитал, все нас спасет и поможет облагодетельствовать. Как видите, нет. Особенно тяжело приходится моногородам, которым мы такие являемся. Поэтому те или иные вопросы нужно правильно оценивать и освещать. На сегодня администрация создает контракты любые, исходя из жизнедеятельности города, и в первую очередь рассчитывается из наличия тех денежных средств, которые имеются и будут поступать. Нельзя купить за Мерседес за 10 миллионов рублей в кармане 10 рублей. Если кто-то из этих деятелей может это сделать, пусть придет работать в администрацию. Там полного карты нет. И покажет, что он это может. А не заниматься словоблудством. Примером может служить тоже у нас Бухалов, как и многие отвечали. У нас 20% не заплатили налоги. Но хотим, чтобы было все красиво в городе. Средства массового общения на протяжении длинного времени пытаются сказать, что Новоселов тут не было. Но, уважаемые господа, Новоселов не исполнительная власть. Он не руководит города, управляющими компаниями. Он может только через вас, депутаты, и сам контролировать этот процесс. Что мы делаем? И не так плохо наш город выглядит. Поэтому я предлагал для честного полномочий. Эти же товарищи были против. Теперь вы хотят.
Ну, вернемся к регламенту. Регламент – это наш документ, который организует нашу работу. И основное, что мы туда вносим, это одно противоречие законодательству. Российских законов. У нас оно не противоречит. Попытка некоторых СМИ изменить из себя СМИ рано или поздно обнаружит. Один журналист, великий журналист, его сказал, журналист один раз допустивший искажение информации или использование своего ремесла в корыстных целях для сведения счета становится наивником. Кому-то нравится резвиться в соцсетях, ругать все, показывать, какой крутой блогер, давая рекомендации, становиться экспертом. Так постройте в соцсетях город, как ферму, и живите там. Последние 2 десятилетия наши либеральные, все свободолюбивые издания и передачи так упорно вдалбливали, что в России все плохо, что Запад нам поможет. Ну что, помог или помогает сейчас Украине? Сегодня это в открытую. На Украине ходят люди в фашистских наколках. Ответьте мне на вопрос, честно. За что отдать жить нашу жизнь? А пример я вам приведу. По Ярцеву. Мы с вами делили дату 15 июля 1941 года. Это дата, когда здесь начали перемалывать фашистские полчища. Что 15 июля кто-то из них, из этих СМО, осветил? Нет, промолчали от злости или от чего? Это, у нас, заметьте, ни одно СМИ не обсуждало наш закон. Правда? Год, который мы с вами прожили, он был сильно тяжелый. К сожалению, все данные СМО, средства массового общения, не учитывают ни пандемию, ни мобилизацию, ни санкции. Все это наложило на нашу работу действительно тяжелый отпечаток. И в этой работе, я вам честно скажу, администрация потом сделала больше, чем в прошлом году. И люди, приезжающие из других городов, это отмечают. Поэтому в вопросах этих партийных прокуроров я предлагаю один утвердить частично, другой по вопросу неаккредитованных СМИ. Ну, считает так прокуратура, как пусть считает. А второе,